в этой коробке находится героин, изъятый у гражданина Таджикистана. Значит, это была, значит, проведена операция нашими сотрудниками в новогоднюю ночь, а в результате было изъято 1,5 килограмма. В том числе была там и девушка, которая в сапогах перевозила героин. Сапоги, в которых перевозилась. Вы прям вытащите? В которых перевозился героин. Вот в сапогах хранилась героин. Это здесь все, что было. Самый опасный на сегодняшний день наркотик, который, значит, очень токсичен. И человек практически с первых приемов привыкает к нему. Сегодня вашему вниманию было предоставлено уничтожение наркотических средств, психотропных веществ, изъятых в ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий, которые по решению суда должны быть уничтожены. Уничтожению подвергнуто порядка наркотических средств по порядка 100 приговорам судов. Подобные мероприятия у нас ежемесячно проводятся по мере накопления приговоров. Всероссийская практика показывает, что, значит, путем сожжения достигается наибольший эффект по уничтожению наркотиков. Героин требует больше к себе внимания со стороны огня, поэтому он первым попадает в топку. Вот. Марихуана все-таки высушенные части растений, поэтому они быстрее горят. Ну, сложно сказать, сколько сегодня было уничтожено. Ну, скажем, героин 1,5 килограмма, если его продавать в розницу на черном рынке, будет стоить около 3 миллионов рублей. А марихуана тоже имеет свою цену. Скажем, килограмм марихуаны стоит на сегодняшний день порядка 250, наверное, тысяч рублей.